всем мне ролик. Сегодня вам покажу обзор на ну, хайпера, можно так сказать, и вы ну, другом не скидывайте, давай мы погнали. Тоже появился такой метро, потому что мы вам на него нафармить уже. Я возьму, почему у меня нет звука. Точно. И вот так, вот так он выглядит. Короче, он выглядит. Да? Он решил раз... найти бензин. А когда я его на ферме поставлю, и продолжу. Я его поставлю. Теперь по нали. Ой пипец! Огонь! Его первый обгорелки. Ставлю на паузу, чтобы подавить это на Не, очень круто. Ставлю так вот дробно. Я на какой покачаю и подобжу. Я его качнул, качнул. Ужас, я не владею, может быть, там. Не, Я еще раз покачаю и продолжу. Я его качаю. Именно может теперь а ради ты вроде как О, ты можешь подвести все... на на статистике его. Хорошо, я еще раз его закачаю и продолжу. А он показывает, как в инби. Хубаво, что иди с тиг 23 луна. Короче, собираем 10 лайки и вам покажу, как прийти 4-ю э, голову. Но у меня способ очень старый. Короче, для вас, на секунду, для меня 1 минута. Короче, я покатил ее уже на максимально, но короче, когда будет босс последний, я, я... Короче, дохожу до самого босса. Начинается самая последняя луна, я покажу, на что он способный. Ваши дети его все атаки. как он из папари Бли... Ой, джим вообще на еде, Чарли, ну он мне ну я скажу, это же хайпер, блин. Ну, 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 не, не, ну, не заубил контрольного ну, ну, супермена. Вс. Вс. Короче, для меня этот персонаж вообще имба. Короче, если вы можете купить и Астра, и Лед, и этого, это намного лучше. куплять его, я вам советую. просто. С вами был я, Володя, и всем пока-пока.